Ну и убивайте. Я и так умираю. Нет, я тебя не убью. Это неинтересно. Не, я тебе сначала язык из глотки вырву. Стоп. Не надо тут крови по всей лаборатории. Вон! Где он? Не знаю. И знаешь что? Знал бы, не сказал. Я тебе не доверяю. И ты больной на голову. Обидно. Как уж есть. Напишу об этом в дневнике. А ты тупишь, Брок, я не больной. Это люди больные, раз живут так, как они живут. Сам подумай. Мы только берем и берем. Так нельзя продолжать. Планета на грани разрушения. Мы паразиты. И ты тому пример. Ну подумай, ты же только берешь. Ты украл моего симбиота. Пытался грязной ложью опорочить имя великого человека. Это кого? Ты же обманул ту, что любила тебя больше всего на свете. Она так тебе верила. Это ты больной, а я дал начало новому миру, новому виду. Объединение человека и симбиота. Слушай, я тебе вот что скажу, чувак. Как мужик мужику. Потому что я провел очень долгое время, слышь, с этой тварью. Она у меня уже в заднице сидит. Это не круто. А потом я узнал, что они еще и убивают тебя изнутри. Последний раз спрашиваю. Где мой симбиот? Без понятия. Где он? О, господи! Где Веном? Ну ты чего ж, мерзкая хреновина? Брок, ты мне больше не нужен. Трис, дело за тобой. Ой-ой-ой. Эта тварь и у него в заднице. Извини. Я пытался сохранить жизни твоих друзей. Таких, как я, много. Нас миллионы. Они последуют за мной куда угодно. За нами. Да, за нами. Но мы должны достать их. Я займусь этим.